Отсутствие официальных комментариев не помешало партии «Зеленых» провести превентивную просветительскую акцию в Днепропетровске. Случайным прохожим, а также всем заинтересовавшимся проходящим под стенами горисполкома театрализованным действом, «Зеленые» активисты вручали информлисток – подробные инструкции населению о том, как действовать в условиях потенциальной опасности заражения птичьим гриппом. Сегодняшнее мероприятие, которое проводит партия «Зеленых», посвящено по моему мнению, самому важному как бы, ресурсу и самому важному, что есть у человека, его здоровью. Сейчас существует потенциально большая угроза для здоровья, это эпидемия так называемого птичьего гриппа. То есть это заболевание, которое может передаваться от птиц человеку и может вызывать довольно высокую смертность и стать серьезной проблемой для, для человека. И как раз по этому поводу собрались здесь активисты партии «Зеленых», чтобы донести простым гражданам информацию о том, что им нужно, каким образом можно защититься, что нужно делать и дать свои рекомендации как властям, так и людям. Партия «Зеленых» призывает граждан Украины быть бдительными и при покупке любого вида курятины, окорочков, крылышек, филе и даже суповых наборов требовать соответствующие сертификаты на продукцию. Независимо от того, покупаете ли вы товар в магазине или на рынке. Если у продавца такого сертификата не окажется, в целях собственной безопасности стоит от такого сомнительного приобретения отказаться и позвонить на бесплатную телефонную линию по номеру 8 703 22 80 200. Появилась очень опасная инфекция, которую обычно переносят птицы и которая в сочетании с вирусом гриппа человеческим может возбудить очень серьезное заболевание у людей. Необходимо просто тщательно проваривать, прожаривать любое куриное мясо, потому что этот вирус погибает при высоких температурах. Второе необходимо требовать вот такой вот сертификат удостоверения о качестве при покупке куриного мяса. Партия «Зеленых Украины» для более эффективной работы по недопущению в страну птичьего гриппа созданы мобильные бригады, которые будут оперативно реагировать на любую информацию от населения. Но главной целью акции было не запугать, а предупредить жителей о возможной опасности. Ведь предупрежден, значит вооружен.